Я хотел, чтобы мы открыли Писание к Евреям, 5 глава. Мы читаем с 5 главы и будем читать до 6 главы. В 8 стихе написано: хотя Он, Иисус Христос, Сын, Он и Сын, однако же страданиями навык послушанию, и, совершившись, сделался для всех послушным Ему виновником спасения вечного, быв наречен от Бога первосвященником по чину Мелкиседека. О сем надлежало бы нам говорить много, но трудно истолковать, потому что вы сделались неспособными слушать. Ибо, судя по времени, вам надлежало быть учителями, но вас снова нужно учить первым началом Слова Божия. И для вас нужно молоко, а не твердая пища. Всякий, питаемый молоком, не сведущ в слове правды, потому что он младенец. Твердая же пища свойственна совершенным, у которых чувства навыком приучены к развлечению добра и зла. Поэтому оставим остатки учения Христова, поспешим к совершенству и не станем снова полагать основания обращению от мертвых дел и веры в Бога, учение о крещениях, о возложении рук, о воскресении мертвых и о суде вечном. И это сделаем, если Бог позволит. Аминь. Аллилуйя. Историки говорят, что это речь апостола Павла. Другие говорят, что это, скорее всего, ученик Петра, который апостол Иуда. Вот. Но так или иначе, больше всего придерживается, что это почерк Павла. И местописание, которое мы читаем, он сначала говорит о том, что о всем надобно было много говорить, но трудно объяснять, потому что вы соделались неспособными. Это слово к нам вообще-то не очень относится, но иногда может относиться. Потому что сегодня в России и в наших, может быть, городах, в Ростове, мы видим, что работа Божья идет. Господь Иисус продолжает создать свою церковь, спасать людей, миловать. Но мы видим, что эта работа не развивается очень активно. Почему мы так видим или думаем? Потому что мы можем сравнить с другими странами, где работа Божья идет более активно. Как мы можем это оценить? Мы можем оценить на основании Слова Божьего в Библии. Когда мы смотрим на служение Иисуса или на служение апостолов после Иисуса, мы видим, что было время, когда у них служение развивалось очень сильно. Это то, что мы читаем. Во времена, когда арестовали апостола, там Якова убили, Петра держали в темнице, и церковь молилась. Это было такое пик пробуждения, когда Петр входил из дома, и собрания, люди освобождались, исцелялись. То есть движение было такое могущественное именно после Иисуса через апостолов. Бог немало чудес творил руками апостолов. Но позже мы увидим, что произошло как бы спад. И это фокус пробуждения сдвинулся в Антиохии. И позже она сдвинулась дальше именно над командой Павла, который уже ездил, совершая евангелизацию, апостольство, открывая церкви. И в самом Иерусалиме огонь был
но как бы остановился. И даже финансами, даже апостолы в Иерусалиме приходилось даже издалека помогать им. А так не было до этого. Вот. Так и сегодня в некоторых странах, и в том числе в России, Господь делает свою работу, но мы видим, что эта работа как будто не так активно развивается. Это означает, что в церквах мало новых людей. В церквах большинство людей в церквах, по местных церквах, не важно. Католическая церковь, православная церковь, евангельская, протестантская церковь, не важно. В церквах мы видим, что в основном люди, больше всего, это те, которые уже долго в Боге. 5 лет, с тех пор, как он покаялся и крестился. 10 лет, с тех пор он покаялся и крестился. 30 лет. Кто здесь в церкви уже 25 лет? Видите, есть. Вот. То есть большинство это те, которые уже много лет в Боге. Новые. Они приходят, но по количеству их мало. А если приходят, также и недолго остаются с нами, уходят. О чем мы говорим? Поэтому апостол Павел как раз больше всего обращается к людям, которые давно, долго уже находились в церкви. Поэтому он говорит, по времени, видите, по времени вам давно уже было становиться служителями, а вас приходится опять учить. То есть он говорил не новообращенным, он говорил людям, которые уже давно в Боге, которые давно уже в церкви. По этой логике понятно становится, что когда Бог призывает, милует нас, после того, как мы обращаемся и приходим в церкви, видимо, со стороны Бога есть определенное время, как бы установлено по умолчанию. Если в церкви занимаются нами духовно правильно и кормят нас Словом Божьим правильно, в определенное время мы должны уже становиться зрелыми. Может быть 3 года, может быть год, а может быть 5 лет, я не знаю. Но Бог как бы по умолчанию видит, что какое-то время есть, люди должны становиться зрелыми в духе, укрепленными в вере, живя в любви, укрепленными в посвящении и в познании истины. Поэтому апостол смотрит на церковь и говорит, судя по времени, вы должны были уже быть зрелыми, потому что именно зрелый призван к тому, чтобы служить другим. Поэтому он говорит, должны были быть становиться учителями. Зрелые могут уже наставлять других. Если человек недавно в церкви, мало знает, он не может назидать других. Но если он много уже знает, потому что долго в церкви, тогда он может уже назидать других. И апостол Павел говорит, но у вас не получается назидать других, учить других. Почему? Потому что вы еще младенцы, не взрослеете. Одна из бедствий сегодня в церкви – это то, что мало кто взрослеет в церкви. Мало кто растет духовно. Бывает, что 10 лет, 15 лет человек в церкви, вроде он постоянно там, но с духовной зрелостью проблемы. И апостол Павел говорит, что приходится вас снова учить. Когда как? Вы должны были учить других, но приходится снова вас учить. Это не значит, что когда человек зрелый, он не будет находиться в церкви, где звучит проповедь. Он не может сказать, что я зрелый, и мне не надо больше слушать проповеди, я все уже знаю. Нет, не об этом идет речь. Но он говорит, уточняет, приходится снова вас учить начатки христианства, основы. На самом деле, по времени вам надо было уже становиться зрелыми
и, конечно, будучи зрелыми, вы питались бы твердой пищей. Но апостол Павел говорит, когда я говорю с вами, я вижу, что вы не созрели для твердой пищи. Это значит, что вам нужно снова молоко. И что апостол Павел называет молоком? Стало быть, что в христианстве касательно Слова Божия есть пища для младенцев и пища для зрелых. Зрелые, он иногда называет их совершенными. Совершенный по логике Павла, апостола в этом контексте, не значит человек без греха. Нет, он хочет сказать зрелый. Человек, который может принимать Слово Божие, который есть твердая пища. А те, которые не зрели, те, которые по времени, то есть недавно в Боге, конечно, им свойственно принимать что? Молоко. Что апостол Павел называет молоком именно в христианской вере? Он говорит, не будем полагать снова чего? Основание. То есть молоко на самом деле это азы или основание христианского учения. Как вы думаете, когда мы строим, в нашей цивилизации, дом или дома, сначала, чтобы строить, что полагают? Фундамент или основание. И вы заметите, что если разрушить дом, легче будет разрушать стены, нежели фундамент. Когда апостол Павел говорит о фундаменте, он говорит, вам снова нужно молоко. По человеческой логике, понимаешь, что такое молоко? Мы понимаем, это легкая пища для младенцев. Мы даже с пренебрежением можем говорить об этом. Им не надо твердой пищи, им нужно всего лишь молоко. Вам что, опять молоко Слова Божьего? Но это якобы молоко в домостроительстве Павел называет это фундамент или основание. Основание крепче, нежели стены. То есть молоко это не Слово Божье, которое Библия называет молоком, это не поверхностное знание. Это не то знание, которое можно пренебречь или принять как-нибудь. Это то знание, которое требует больше времени и которое требует больше усвоения. Потому что если человек как-нибудь легкомысленно будет принимать и будет понимать молоко-основание, то когда он будет строить дальше, все будет неправильно. Некоторые могли бы сказать, твердо пища, вот то, что надо. А молоко, это младенец. Так звучит. Но в домостроительстве молоко-основание становится важнее. Она приходит первой, устанавливает это в первую очередь. Это берет много времени, и это должно быть очень серьезно, то есть установлено крепко, потому что это становится как бы надежный этап для домостроительства. Поэтому молоко это не означает какое-то поверхностное христианское откровение. Молоко это самое главное, самое первое и самое, которое народ Божий, который дети Божьи должны усвоить долго, более основательно, чтобы это вошло в кости их духа. Разбуди его ночью в 3 часа, он расскажет тебе о молоко. А если в молоко как основание, мы шатаемся, мы путаемся, мы не знаем, что есть что, как же тогда мы сможем принимать твердую пищу? Что Павел назвал молоком или основанием? Он говорит,
Не будем полагать снова основания. Первый. Обращение от мертвых дел. Дальше. Вера в Бога. Учение о крещениях. 3. Учение о возложении рук. 4. Учение о воскресении мертвых. 5. Учение о суде вечном. 6. Вот эти 6 пунктов. Есть молоко или взвешенное, твердое основание христианской веры. Слушайте меня, пожалуйста. Если в твердой пище или в развитии мы где-то даем сбой, чаще всего проблема не там. Проблема находится в том, что мы где-то, касательно этих 6 пунктов, где-то мы не стоим крепко. То есть, чего-то мы не поняли, чего-то мы не знаем, чего-то мы не усвоили. Когда чаще всего идут трещины по стенам, специалисты сначала делают ревизию над фундаментом. Если у нас какие-то проблемы в дальнейшем развитии в христианстве, это сигнал, что мы снова рассмотрели свой фундамент. 6 пунктов является фундамент христианской веры или молоко. Хорошо. Первый он говорит обращение от мертвых дел. Что такое обращение? Обратиться, отвернуться от мертвых дел. Что такое мертвые дела? Мертвые дела имеют 2 аспекта. Первые мертвые дела, и даже 3. Это обращение от грехов, перестать грешить. Апостол Павел говорит в этом ключе, кто крал, больше не кради. Кто лгал, больше не... То есть он говорит, кто крал, больше не кради. Лучше работать своими руками, чтобы... Да, и себе, и другим. Кто лгал, больше не лги. Кто делал, то больше... То есть перестань, это обращение. Что еще обращение от мертвых? Дела плоти. Дела плоти, Библия также называет это мертвые дела. То есть дела плоти, которые не приносят пользу в духе. Поэтому слово мертвые дела не приносящие пользу. Что еще Библия называет мертвые дела? Кроме обращения от грехов, оставления дел плоти. Третий – это жизнь по букве или жизнь, которая основана на исполнении Моисейского закона. Это то, с чем больше всего Иисус боролся, будучи в теле на земле. Это то, с чем больше всего апостол Павел боролся. Потому что когда Господь Иисус через них поднимал свою церковь, люди приходили, каялись, начинали расти, некоторые иудеи приходили и говорили, все правильно, но вам, мужчинам, опять вам надо обрезание. И начиналось, опять надо то, опять надо то. Он называет это мертвые дела. Дальше. Основание, второй пункт основания, это вера в Бога. Звучит очень просто, веровать в Бога. До сих пор мы продолжаем учиться, как же правильно веровать в Бога. Слушайте меня, пожалуйста. Веровать в Бога имеет некоторые аспекты. Поэтому я сказал, если мы в развитии развиваем стены, наше хождение с Богом, наша молитвенная жизнь, наше служение, если где-то происходит трещина, чаще всего проблемы связаны с фундаментом, с молоком, который мы принимали тогда. Верит в Бога. Он говорит, это второй пункт, который является фундаментом христианской веры. Но мы пришли, значит, мы верим в Бога. Это общий лозунг. Это не то.
Если мы уверовали в Бога просто как мы думаем, в будущем у нас будут проблемы. Пройдет время, мы сможем сомневаться в Боге, если Он вообще. И почему я молюсь, Он не отвечает. И вообще я задаю вопрос, я не слышу, меня отвечал. Я не слышу его голос. Иначе весь вопрос в том, что мы неправильно усвоили, или не до конца усвоили, что такое верить или веровать в Бога. Есть тут два аспекта. Слушай меня, пожалуйста. Первый аспект. Верить в Бога в Старом Завете отличается от верить в Бога в Новом Завете. Верить в Бога. Там написано вера в Бога. В Старом Завете вы увидите от начала. Все, которые Бог использовал, и когда Он открывал своему народу, вера их была основана на то, чтобы видеть. Скажи, видеть. Поэтому наша сестра об этом, когда она учит об этом, вы слышите, что они были там, они что делали? Видели. Конечно. То есть вера их была основана на то, чтобы видеть. А если не видит, то имеет что-то материальное, внешнее, которое помогало бы им в духе сосредотачиваться на Бога. Поэтому Моисей, чтобы идти что-то делать, он держал что? Когда он держал жезл, он знал, что Бог, который дал мне этот жезл со мной, тогда у него была и смелость двигаться. Понимаете, да? Поэтому видите, что их вера была связана с чем-то. С чем-то видимого. С чем-то, который можно щупать. Поэтому, слушайте меня, пожалуйста. Поэтому апостол Иоанн в своем послании, он с этого начинает. О слове, хочу повествовать вам, о слове, о жизни, которую мы видели, которую мы осязали. Видите? То есть он делает ударение на это, чтобы помочь, прежде всего, не язычникам, а помочь кому? Евреям. Потому что они как раз Бог этим путем вел их. А Иисус, когда Он говорит о язычниках, которые придут к Нему, которые Бог позовет после, Он говорит, но те, кто не увидели, но они только услышали, будут блаженны. То есть Он уже имеет в виду другой формы подхода веры. И то, и другое от Бога. Соответственно, времени. Тогда то время было. А сейчас другое время. Но те и другие, которые будут преуспевать в этом, и те и другие, они имеют доступ к Отцу в одном духе. Аминь? Вот. Но это один аспект. Есть другой аспект. Что такое верить или веровать в Бога? Веровать в Бога, аспект верить в Бога связан с определенной формулой, который апостол Павел будет говорить к евреям 6 главу. И он раскроет это в 11 главу, где он будет говорить, без веры угодить Богу невозможно. Теперь он высвобождает формулу. Надобно. Это формула. Приходящие к Нему веровали, что Он есть. То есть мы должны верить, что Бог есть. Дьявол и мир делят все, чтобы убедить людей, что нет Бога. И как мы не росли бы в Боге, проходит время, когда, может быть, усиливается сложность в нашей жизни, или какие-то трудности, или какие-то болезни, или что-то еще, или какое-то... Иногда приходит просто духовная апатия. Порой ничего не хочется. Ну, не знаю, у вас не так. Я о себе говорю. Порой не знаешь, как жить дальше. Вроде ничего такого не рушится. Но какой-то апатия. Это атака такая. Порой какие-то вещи ты ожидал, проходят годы, ничего не меняется. И сатана приходит. Где же твой Бог? Ты надеялся, но а толку где? Это атака. Атака связана с фундаментом. Потому что вера в Бога не всегда связана с тем, что если мы что-то просили, мы обязательно это получим. Не обязательно. Не обязательно. Да, преимущественно это так. Но
Это и может не быть так. Поэтому мы можем быть больными, но быть очень серьезно верующим и быть другом Бога. Мы можем быть бедными, но оставаться в вере, что Бог будет хвалиться нами и оставаться Сыном Божьим. То, что Иосиф находился в тюрьме, не делали его менее любимым перед Богом. Написано, и в тюрьме Бог был с ним. А вот тут вера может колебаться. И там меня бичуют, и там меня преследуют, и там я молюсь, Бог не защищает, враги мои не умирают, они еще хуже меня преследуют. Господи, где же ты? Основание проверяется. Вера в Бога. Поэтому апостол высвобождает формулу, что мы веровали, что Он есть. Аминь. Ищущий Его, Он воздает. Воздаяние, когда мы ищем Бога или что-то от Бога, всегда может быть двояко. Иногда мы можем получить это в этой жизни, мы сами или наше потомство, а иной раз мы можем это не получить. Но как бы в эквиваленте мы получим это где? На небесах. А вот тут терпение святых. Потому что порой вопрос неба говорит, мне сейчас нужно, какое там небо. Опять же, вера в Бога. Поэтому вера в Бога, тут апостол высвобождает одну фразу. Но это глубина. Это и есть молоко. Слушайте меня, пожалуйста. Молоко, да? Мы часто, когда мы читаем Библию, мы ищем твердую пищу. Людям в церкви надо давать им твердую пищу, а не просто молоко. Мы даже не понимаем, почему так выражаемся с приближением. Молоко для ребенка – это самая главная пища. Никакой твердой пищи здесь не требуется, пока он не завозмужает посредством козы молока. Да? Конечно. Вся другая пища, как бы вы ни готовили там гриль, убьете его. Ему нужно завозмужать. То есть самая полезная пища – это молоко. И самое сложное в усвоении, в пищеварении ребенка – это молоко. Поэтому если пищеварение научится усваивать молоко, он будет расти, и другая пища он может принимать быстро и хорошо. Поэтому молоко на самом деле это твердая пища для ребенка. Поэтому видите, когда я начинаю раскрывать чуть-чуть о мертвых делах, чуть-чуть о вере, даже нам казалось бы, мы уже по 100 лет в Боге. Минус 90. Да? Мы понимаем, что где-то что-то ускользает от нас. Да? А потом мы сидим, кстати, Григорий правильно говорит, кстати, я об этом чуть забыл. Видите, мы даже возвращаемся туда, чтобы опять взглянуть, а что такое верить в Бога. А правильно я еще верю. Мы опять поправляем свою веру. Правда. Потому что это то, что должно было быть от начала, и трудно усваиваться. Поэтому сегодня, когда порой мы смотрим на церковь и на время, как время идет, у меня всегда вопрос. Будут ли за нами идти молодежь, которая будет действовать так, что о них будет написано, и Бог немало чудес творил руками их? У меня бывает большой вопрос. Будет ли это? Почему? Потому что молоко. Сегодня мы имеем молодежь, которые могут изгнать бесов. Но как насчет молока? Основание, правильно? Потому что этот, изгоняющий бесов, через 3 года может столкнуться с проблемой и может начать соблазняться, говоря, я даже имени Господа изгонял бесов. Почему у меня проблема, и Бог меня не защищает? Нет, я не буду это делать. Видите? Почему? Вера в Бога – основание. Когда сатана искушает людей, он искушает прежде всего веру в Бога. Когда дьявол искусил Адама и Еву, он искусил на основании этого верить в Бога. Потому что вера в Бога – это также проявляется через послушание. Несмотря на то, что Бог сказал тебе чуть-чуть.
На это чуть-чуть надо держаться и проявлять послушание. Когда сатана пришел, он раскрыл, сказал больше. То, что он сказал больше, стал для Евы привлекательно. То есть вопрос другой. Ева начала думать, а почему отец это утаил от нас? Что-то тут не то. Может быть, действительно вкусит. А Бог знал это, но не сказал. Скажи веру в Бога. Скажи веру в Бога. Третий. Ну, я чуть-чуть открываю, потому что это знаю, что вы знаете это. И мы всегда проверяем это место, потому что это есть наш фундамент. Или еще вы не знаете это. Третье, что там? Учение. Видите, апостол Павел говорит учение. Он не говорит проповеди. Он не говорит какой-то рассказ или наставление. Он говорит учение о крещениях. Крещения, их нисколько в христианстве. Не только в христианстве. И у иудеев так было. Апостол Павел говорит об этом, что они прошли, были крещены в Моисее, да, прошли через море, находились под крещением облака и так далее. А потом он переносит это на нас. Как по этому образу крещены именно в Христа, крещены водой, крещены духом и так далее. Это определенное учение. И сегодня, смотрите, церковь. Может быть, поместная церковь 10 лет. Празднует день рождения церкви 10 лет. А потом кто-то учит в этой же церкви о крещении Духом Святым. И начинается, что крещение Духом Святым – это отдельное переживание, которое отличается от водного крещения. Это крещение Духом Святым сопровождается знамением, которые говорение языков или и пророчество. Крещение Духом Святым, потом появляются в этой же церкви люди, говорят, а я так не думаю. Когда мы получили водное крещение, равно и мы получили крещение Духом Святым. А я так не думаю. А что, крещение Духом Святым не все должны говорить этими языками. Не требуется знамения. Просто уверовали на тебя Дух Святой. Иначе, видите, церковь 10 лет. Но вопрос крещения Духом Святым остается висящим в воздухе. А как такая церковь может развиваться именно в твердой пище? Молоко-то не усвоено. Если у человека Дитя Божие в церкви 10 лет, и у него еще проблемы касательно крещения, тогда люди взять учить его. Там написано учение, это должно быть учение. Если просто прочитать, этого мало. Это должно быть учение, которое берет разные местописания, разные доказательства, явная практика, чтобы человек слышал, читал, видел. И усвоили это разом все. И потом после этого пережили это на своей собственной шкуре. Вот такой человек скажет, я слышал, я видел, я это осязал, съел. Так что вы меня не убедите обратно. Это называется усвоить. Понимаете, да? Многие 10 лет в Господе, у них еще вопрос. Что такое крещение Духом Святым? А вообще, как я узнаю, крещен ли я или нет? А человек 15 лет в Боге. И как вы думаете, он уже зрелый? Я кому-то что-то сказал. Я смотрю, вы так резко огорчились. Я не вас имею в виду. Я имею в виду некоторым. Там, но не вы. Так, там написано о крещениях. То есть мы должны усвоить молоко, которое есть крещение, водное крещение. Я видел людей, которые второй раз крестились, третий раз крестились, четвертый за компанию. А этот человек, да, дают ему, например, вести домашнюю группу. Как это возможно? Он сам не усвоил еще молоко. Поэтому апостол Павел говорит, Тимофей, рукоположение не совершай над
новообращенными, которые давно... И не доверяем служению. Это не дискриминация. Апостол Павел знает, что есть время, чтобы человек варился в молоко и усвоил это. Это требует много времени. Потому что будет неправильное понимание, будет даже сомнение. Но человек надо убедить, должно быть учение, которое убеждает человека. Человек должен войти в это. Так что даже водное крещение в некоторых кругах вызывает разделение, споры. Крещение Духа Святого вообще манчу. Вы думаете, что вы усвоили это учение? Хорошо, я высвоил одну вещь здесь, но не отвечайте мне. Потому что я сам не знаю. В Библии написано. Апостол Павел сказал, мельком он там заговорил. Когда он рассуждал о крещении, он сказал, а что тогда делают те, которые крестятся за мертвых? А потом он дальше написал, он об этом не говорит дальше. То есть есть люди в то время. Команда апостолов крестили людей, те были крещены или получали крещение за себя, а потом они получали крещение за те, которые уже умерли. Теперь расскажите мне, как это возможно. И вы хотите сказать, вы молоко поняли? Видите, так что и крещение это не простая вещь. Требуется определенное учение. То есть апостолы высвобождали конкретное учение о крещении, чтобы утвердить людей. Крещение Духа Святым. Некоторые люди 15 лет в Боге, они не крещены Духа Святым. А если крещены, у них вопрос. А я на самом деле крещен, может быть, я сам бормочу? Чего хочу? То есть, и все. Нам придется сделать ревизию. Есть другие крещения, которые я вообще умалкиваю. Дальше. Он говорит, кроме крещения, учение о рукоположении. Конечно, в данном случае речь идет о том, что церковь должен быть наставлен вместе с руководителями церкви. Что такое рукоположение? Когда рукополагает человека на служение, или когда благословляет человека на служение. Есть благословение и есть рукоположение. Как совершается благословение, что туда входит? Что такое рукоположение? Кого нужно рукополагать? Когда и зачем? Давайте я вам помогу. Когда речь идет о благословении, равно как назначить. Назначаем человека на одно дело. Когда речь идет о рукоположении, это поставить. То есть делегировать помазание. Есть разница между быть назначенным и быть поставленным. Когда Самуил рукоположил Саула, он поставил его на служение. Он был помазанный царем. И когда Дух Святой, рука Божия отошла от него, он оставался назначенным. Но он уже не был поставлен. В то время, когда Давид был поставлен, слушайте меня, пожалуйста, не всегда поставлен действует наяву. Вы заметите, Саул оставался назначен. Теперь Бог поставил Давида. Но кто был на троне? Саул. Много поставленные, имеющие помазание какое-то дело, сидят здесь. Некоторые, которые назначены, не имеют помазания, они не поставлены. Они где-то действуют. Поэтому вы видите, кто-то действует и плодов мало. Он назначен просто. А кто-то не часто действует, но плодов много. Он поставлен. Скажи аминь. Это называется молоко. Это молоко. Поэтому, когда мы с вами молоко, когда будем рукополагать кого-то в церкви, вопрос не будет, потому что церковь научена. А церковь знает, что мы делаем. Церковь знает, что мы делаем. Давайте что-то скажу в связи с этим. Когда Бог через служителей в церкви или напрямую поставляет человека, то есть он назначает и помазывает. Это называется поставить. Назначает и
помазывает. Следом за этим Бог ожидает, чтобы народ вокруг что-то делает для этого человека. Что? Хорошо, давайте я вам помогу. Когда Самуил поставили Саула, когда Саул получил помазание и назначение и шел обратно, с кем он встретился? С кем еще? Вы только пророки запомнили. Он встретился с 3 человеками, которые что сделали? Дали ему, скажи, дали ему. Когда церковь научен, когда мы поставим человека на служение, церковь и вокруг люди начинают приносить этому человеку дары. Это значит, что церковь научена. Это как фундамент. Бог говорит, молодцы. Значит, я буду использовать этого человека. Эти дары становятся как бы семя. Мы семя, авансом в то служение, которое вы рукополагали. Это называется молоко. Да то, что церковь должна знать, однажды навсегда, и не должны появляться вопросы. Что бы ты ни сказал в этом ключе, все в церкви знают одно и то же. И не вызывает дискуссии. Вот таковыми были апостолы первые. Поэтому между ними никогда не могло быть разногласия касательно истины Божьей. У них могло быть разногласия, когда Павел говорит, Марк не очень надежный, мы оставим его. А Варнава говорит, нет, он мне не нужен. Вот такие внешние разногласия. А разногласия в истине уже не было. Потому что они усвоили молоко однажды и навсегда. И у них у всех было одно и то же понимание. Поэтому неудивительно сегодня, когда в одной церкви 2 проповедника, 3 проповедника, когда речь идет о, например, крещении Духа Святым, один проповедник выходит, говорит одно, второй проповедник выходит, говорит другое, а они находятся в одной церкви. И как вы думаете, в этой церкви будет написано, и Бог немало чудес творили руками их. Будет? Нет, потому что Бог ждет, пока мы будем иметь одно понимание, одно сердце, одна вера в одну истину. Это называется быть в единстве. Хорошо. Дальше. Еще он говорит, 5 пункт. А воскресенье мертвые. Все. Братья и сестры, это молоко. Это то, с чем мы должны начать самые первые 3 месяца. Но вы заметите, я где-то могу вас еще удивить. Это удивительно. Когда я сел, начал думать об этом, я пришел в ужас. Господи, чем я занимался? Первые 3 месяца мое хождение в церковь. Но потом я скажу, в чем причина. Смотрите. Воскресенье мертвый. Как вы думаете, воскресенье мертвый уже было? Вы в какую церковь ходите? Церковь Дом Божий. Вот. Нам надо начать от начала. Итак, первое воскресенье мертвые уже было. Это произошло в тот день, когда Господь Иисус наш был распят. Аминь. Где Давид победил Голиафа. Второе воскресенье мертвые будет, когда Христос вернется. Как Он понимался, так Он вернется. При звуке... Нет, нас учили по-другому. При звуке шафаре. Вот тогда Христос мельком появится с тьмом ангелов. И тогда произойдет воскресенье мертвых. И те, которые в живых, они резко изменятся в огне. Потому что они огненные. Это написано апостол Павел к Фессалоникийцам. После этого будет 3-е воскресенье. Окончательно. Потому что в Фессалоникийцам он говорит, не все воскреснут. Потому что люди еще будут жить на земле. Не праведники, которые не были праведниками, они не воскреснут.
То есть в конце всего произойдет общее, всеобъемлющее воскресение. И сразу все появятся перед Богом в зале суда. Это молоко. Я чувствую, кто-то хочет спрятаться под как на экзамене, да? Это молоко. И воскресенье, когда произойдет, как вы думаете, те, которые давно умерли, превратились уже, их физическое тело, превратились в пыль. Давайте скажу хуже. В некоторых странах сжигают и берут это пепел и возвеивают в море. Но в воскресенье сказано, что люди как бы появятся целыми. Как вы думаете, откуда они возьмутся? Это молоко. Как вы думаете, нам надо начать с заново, да, церковь? Это молоко. Я тоже не знаю. Надо опять воспитаться. Молоко пить. Они воссоздаться заново. Именно на основании того духовного тела, которое мы имеем. Потому что человек чего? Двоичный. Хорошо. Ну, там, конечно, появятся вопросы. Дальше, если вы будете сидеть там, начать думать, у вас появится ряд вопросов. Решаются, потому что это молоко. Эти вещи надо знать раз и навсегда, точно и конкретно. Не должно быть два мнения насчет этого. И шестое, о котором говорится, это о суде вечном. Это самое, кажется, простой вопрос. Суде вечном. Не о судах, но о суде. То есть об одном. Тут говорится о окончательном суде, да, где Иисус говорит, он говорит об этом суде, что он поставит козлов с левой стороны, а благословение по правой. И он благословит их снова и поощрит их, потому что они были благословены Отцом. А эти, они были прокляты и направит их в озеро огненное вместе с сатаной и все его царство. И все стихи мира тоже туда пойдут. Вот это о суде вечном. Но это как бы образно говоря. Вообще говоря. Но детально, как это будет происходить? Мы можем видеть, когда Иисус учит, Он говорит чуть-чуть об этом. Он говорит, в тот день восстанет царица Савская, придет и будет судиться с народом Божьим. То есть там будет суд. Где есть суд, там всегда есть обвинители и адвокаты. То есть суд будет такой масштабный. Порой ты смотришь по-человечески, я предполагаю, что займет несколько тысяч лет. Потому что там будут разбирать конкретно. Но поскольку это будет в духе, это будет как быстро. Потому что оттуда восстанут. Бог, Иисус сказал, Капернаум, Капернаум. Если дела, которые я совершил в тебе, Бог совершил в тебе, были совершены в Содоме и Гоморе, да, то эти города до ныне стояли бы. Но знай, в день суда люди Содома придут, чтобы состязаться с тобой у суда. Скажут, вы видели чудеса, не уверовали, а мы, так рассудите нас. Они тоже вас требуют, чтобы их пропустить в Царство Божие. Там будут такие демонстрации, такие битвы, такие доказательства, такие обвинения, такие оправдания, что слезы. То есть все будет казаться, что никто не спасется.
это молоко. Поэтому те, которые давно живут в Боге, когда вас люди будут спрашивать о суде, вы должны говорить то, что я говорю. Более точно, более конкретно. И там, конечно, появляется ряд вопросов, которые мы должны знать. И эти вещи не должны быть двояко, то так, то нет. Так и все. Когда Господь Иисус говорил об этом, Он и говорил, а может быть будет по-другому. Вот, народ Гоморре не перейдут. Нет, Он сказал так, значит так будет. Там может быть, не бывает. В молоко, в фундаменте. Фундамент должен быть что? Твердый, раз и навсегда. Потому что позже поставят на основании этого что? Стены и целый дом. 10 этажей. Поэтому промах нельзя. Не должен быть там, что вместо камня туда попал песок или что-то еще. То есть это риск. Целые дома рухнут. Несколько сотни или 50 человек в 10-этажный дом. То есть фундамент должен быть основательный. Вот то, что я рассказываю до сейчас, это фундамент. Поэтому я сказал, чаще всего проблемы, которые мы сталкиваемся в нашей христианской жизни, где мы начинаем давать сбой, дело даже не в демонов. Дело в том, что у нас в фундаменте что-то неправильно. У нас в фундаменте что-то неправильно. Поэтому, когда что-то не так, давайте будем возвращаться к фундаменту. Фундамент состоится из 6 пунктов. Они звучат там, апостол говорит их так бегло, просто перечисляя. Но он говорит учение, то есть на каждую истину надо остановиться, да, учиться, рассмотреть это, перевернуть это, усвоить это раз и навсегда и жить этим. Конечно. А если не так, то будет происходить промах, где-то трещина, где-то не получается, где-то мы начнем сомневаться в Боге. Не ответили, зачем Бога нету. Вот. Те вообще не верят, хулят Бога, а процветают, у них бизнес идут. Вот. А у этого, он ходит каждый день в церковь, молится, и бизнес не идет. Где же Бог? Наверное, нас солгали. И все. Это о чем? Говорит о вере в Бога. Вера в Бога, это не обязательно процветание в бизнесе. Сатана тоже может дать человеку много денег. Ну и что? Да, Бог обогащает людей, да и аминь. Но параллельно с этим, лукаво может тоже обогащать людей. Поэтому в Библии мы видим, как в Псалтире написано, да? Не завидуй. Кого? Нечестивый, когда они богатеют. Конечно. Это совет веры. Потому что когда ты будешь смотреть только в мир, порой смотришь, апостол Павел утешает нас. Немногие вы крепкие, немногие вы умные, которые Бог призвал, да? Немногие вы мудрые. Ты смотришь порой в миру, люди такие здоровые, не болеют. А ты ходишь в церковь, часто болеешь. Думаю, Господи, то есть немного вы крепкие, да? Ты смотришь в миру, так живут, как будто бы даже они ходят по морозу, не болеют. На такие шикарные тачки ездят. Я порой смотрю, откуда они берут деньги. Ты думаешь, что взяли бы все это, перенесли в церковь, детям Божьим. Кто-то мне сказал, мы дети Божьи, мы будем богаче их. Я говорю, ты не понял, что такое молоко. Библия не говорит, что все верующие должны быть финансово богаты всегда везде. Нет, нет такого. Это ложное учение. Нету такого. Да, мы верим, что Бог будет заботиться о нашей жизни. Да, мы верим, Господь кого-то может понимать в бизнесе. Да, мы верим, что в церкви не будет нищей, и Бог всегда будет обеспечить. Мы верим в обеспечение. Слушайте меня, пожалуйста. Обеспечение и богатство – это разные вещи. Вот такие учения звучат, и потом на ура мы принимаем. Потом проходит 3 года, ничего не вышло. Они возненавидели этого проповедника. Сказали, все, богатырство. Говорили, когда принесет много десятин, все, через год у тебя будет большой бизнес. Переносили 2 десятину. Уже 3 года прошли. Бизнес не то, что остались, разрушилось. Теперь что? И правильно говорит,
ты, наверное, недостаточно молился. Начинается, и все. Понимаете? Почему? Да, там есть доля правды, но это вещи слишком общие. А с Богом мы не можем идти как бы на общее направление. Нет. Как сестра говорит, Бог, Он действует индивидуально. Нет такого, что общее и все. И мы просто народ, как толпа. Нет. Бог индивидуально действует. И мы должны это понимать. Поэтому с одними так, с другими по-другому. Нет общего лозунга, что только так и все. И это все называется молоко. Я уже забрал много времени. Говоря о начатке учения, которые, когда мы приводим человека в церкви, вот это начаток учения, надо быстро передавать ему это, чтобы хотя бы полгода он все это узнал раз и навсегда. Вот тогда мы сможем воспитать поколение, о котором будет написано: Бог немало чудес творил руками их. Конечно, когда фундамент испорчен, Бог не будет доверять много чего. Хорошо, все тогда. Я не буду утруждать вас. Много имею сказать на это, но я сокращу. Хорошо. И потом, слушайте, в это же местописание, которое я читал, вы просто чуть забыли, я потому что повел вас чуть-чуть дальше. Если мы вернемся в 5 главу, да, мы читаем с 8 стиха. 7 там написано об Иисусе, который в одни плоти с сильным воплем, слезами приносили моления и то, и другое. Потом 9. Потом 10. Быв наречен от Бога первосвященником по чину Мелхиседека. Слушайте теперь. А всем об этом же надлежало бы нам много говорить. А вам еще нужно вам преподавать снова молоко. То есть до этого он говорит об этом. Надо было нам много говорить. Но я не могу говорить об этом, потому что я должен опять питать вас молоко. Об этом же о чем? То есть одна из тем, которые апостол Павел называет твердой пищей для зрелых, это учение о Мелхиседеке. Вот это написано в Библии. Это не я фантазирую, тут написано. Он говорит, Иисус поставил первосвященника по чину Мелхиседека. Потом он говорит, об этом надлежало нам много вам говорить. Но не стану, потому что я должен опять обновлять вас молоко. И начинается 6 пункт. Вера в Бога, то есть о Мелхиседеке или первосвященство Иисуса по чину Мелхиседека, для апостола он считает, что это для совершенных. Вы слышали когда-нибудь учение о чину Мелхиседека? Хорошо, что легче слышать? О воскрешении мертвых, который я бегло сказал, или о первосвященстве Иисуса по чину Мелхиседека? Ну, я слышал, некоторые сказали, да, мы слышали. Что было труднее вас усвоить? Слово о Мелхиседеке или слово о суде вечном? Или о воскресении мертвых, которое мы читали? 6 пунктов азы христианства. Что труднее было вас услышать? О молоке. Видите? Конечно. Он говорит, что о Мелхиседеке надо было говорить. То есть о первом, там на самом деле не о Мелхиседеке как таково, а об Иисусе как первосвященник по чину Мелхиседека. Ну, сестра об этом чуть-чуть говорили раньше. То есть это значит, апостол Павел хотел бы помочь и иудеям, и язычникам, чтобы вести их к тому, что мы приходим к Иисусу, и Он есть первосвященник наш для всех, и для тех, и для других. Или нам легче верить, им легко верить в этом, потому что у них не было опыта. У них не было связь с Богом до этого. Для них что-то новое. Слушайте меня, пожалуйста. Поэтому в этом ключе, у елинов, то есть у язычников, нету Старого Завета. У них есть ни старого, ни нового, есть просто завет во Христе. Потому что, чтобы сказать, что
я теперь живу по Новому Завету, это значит, что я когда-то жил по... Видите? А я не жил по Старому Завету, поэтому неуместно для меня, который вызван был из язычников, выражаться так, что я живу сейчас по Новому Завету. Но иудей, если он уверовал в Христа, он как раз и должен так выражаться, что я живу по Новому Завету, потому что раньше я жил по... Я запутал вас? Конечно. Это называется учительство именно в церкви. Вот тогда вы будете расти. Вопрос в том, мало учителей. Мало учителей. Поэтому вроде говорится много смыслов, но разберешь, нету за что держаться. Мало учителей. Поэтому я поощряю учителей. Те, которые ревнуют, это востребован. Очень. Может быть, где-то сейчас востребовано больше там, апостоля. Может быть, где-то востребовано больше диаконы. Может быть, где-то больше востребовано, в каких-то странах больше востребовано эти евангелисты. Но в России, да, мы хотим иметь все пятигранные служения. Но, учитывая, я уже говорил об этом, учитывая того, что в церкви не так много людей новых приходят, в основном это те, которые уже, да, упитаны годы и годы в церкви. То есть, что для нас больше всего требуется? Учительство. Нам нужны учители, потому что мы знаем много чего, которые превратились в кашу. Если все поставить по полочкам, вы можете действовать. Я говорю вам правду. Действие связано со знанием. Видите сестру, она знает, и она действует. Действие связано с... Когда знание наполнит тебя, она вначале льется. Конечно. Реки не будут течь, если они не переполнили сосуды. А переполнение приходит через учение. Когда мало учителей, люди не наполнены. А то мало, что они знают, они все перепутано в голове. Перепутано. Поэтому то дело, а правильно ли, а может быть так? Не должно быть такого. Мы должны делать, то и делать. Да? Как апостол Павел говорит, было да и аминь. Не было или да, или нет. Нет, в нем да и аминь. Они знают, что они делают. Другой, он говорит, если после меня придет даже ангел сказать вам противоположное. Что он сказал? Рискуете даже сказать анафема ангел. Видите? То есть они поставили это. Но сегодня не так. Сегодня мы так сказали, но если вам не понравится, может быть там по-другому говорят. Может быть так пойдет. Но как люди могут быть подкованы в вере и идти против лукавого? Не смогут. Не сможем, потому что так делаем, наверное, не так, а может быть так, наверное, не так. То есть слишком много альтернативной истины. Касательно молоко, фундамент, не должен быть альтернатива. Сказали 3 воскресенья и точка, 2 нельзя, 4 нельзя, 3. Когда произойдет, мы знаем когда. Нету такого, что мы не знаем. В Библии написано, мы знаем, когда произойдет. Мы не знаем дня и числа, но мы знаем, по сути, как это будет. Мы знаем. А если это вызывает споры внутри церкви, то тогда вопрос. Как это возможно? Значит, мы не держимся оснований. Но, заканчивая, бросаю вам вызов. Но, ни один человек и ни одна семья, когда строит дом, сначала полагает, что основание. Но даже после того, как основание утвердилось, никогда не увидим, чтобы они перетащили туда кровати, телевизор, кондиционеры и начали жить. Видите? То есть фундамент хороший, но жить там еще нельзя. Так что фундамент еще не дает тебе полномочия действовать в духе. Алло? Жить там нельзя. То есть фундамент – это крепость духа и точное знание в Господе. Все.
Но после этого, чтобы когда-то придется жить на том месте, где мы поставили фундамент, должны уже идти другое познание других истин. Поэтому Иисус сказал, и придет к вам утешитель. Утешитель, который я пошлю вас от Отца. Он будет учить вас всякой истине. Потому что первые апостолы, когда Иисус ушел, Он оставил им фундамент, который очень надежный. Поэтому они к этому больше не возвращались. Но когда Дух Святой пришел, Он начал учить их дальнейший рост стены. И поэтому, когда стены начали подниматься, церковь начала расти. Потому что стены, когда человек, не имеющий дома, идет и ищет убежище, когда он увидит фундамент, он посмотрит, и он пройдет мимо. Но когда он увидит, на фундаменте есть уже стены высокие, тогда он что сделает? Он войдет туда, чтобы спрятаться от дождя. Правда? Конечно. Поэтому одна из проблем, почему мы не можем привлекать людей в церковь, из-за того, что мы сами сидим на фундаменте. К тому же с трещинами. С трещинами. Поэтому человек хотел бы прийти, но мы сами говорим одно, а потом завтра говорим другое. Сначала сказали, что крещение Духом Святым бывает и без знамения, а после завтра придумали. Сказали, нет, должно быть знамение. А после завтра услышали другое учение, приняли. Сказали, должно быть знамение, но не обязательно говорение языков. А после завтра услышали другого человека, сказали, нет, не так. Вообще, я тебя пригласил в церковь, да, знай, что не обязательно знамение. И он запутался, говорит, а ты сам все это знаешь? А ты сам хоть в чем-то уверен? И все.